Пульмонолог – это врач, который занимается диагностикой и лечением заболеваний дыхательных путей. К врачу-пульмонологу приходят пациенты с жалобами на кашель, одышку, снижение толерантности к физической нагрузке, чувством нехватки воздуха, болями в груди и субфибрилитетом, возможно. Если у меня долго Мгм. не проходит кашель, мне к терапевту или к пульмонологу? Конечно, первоначально мы идем к терапевту. Врач-терапевт позволит вам комплексно подойти к вашему здоровью, назначить необходимые обследования и корректное лечение. Терапевт поможет первоначально разобраться с причиной кашля, какой у вас кашель, затяжной, острый, хронический. Если у вас кашель все-таки присутствует больше 8 недель, то, конечно, необходимо детальное обследование бронхолегочной системы, которое включит в себя рентген органов грудной клетки, либо при необходимости многоспиральную КТ органов грудной клетки, спирография,